Анимировать. Никакие реформы искусственные ни к чему хорошему не приведут. Гнилую опухоль ее нужно просто ликвидировать. Нельзя, там нет живого тела, там опухоль, сплошная опухоль. Строить правоохранительные органы нужно с нуля. Ничего толку не будет. А следак, который ею занимался, он появился? Говорит, он появился, он появился следак. Он, он появился следак. Я так понимаю, что на уровне руководства МВД этот вопрос проговаривается. Но я так понимаю, что в отношении его, то, что он дал команду не пускать, дали сотрудники ИТТ, потому что они с ним сняли с себя вину. Они дали в отношении его показания. То есть что он действительно дал команду меня не пускать? Он не имел на это права, поскольку э, право мое предоставить правовую помощь, да, а ее право получить ее гарантировано прав... Конституцией, и да, далее. и Конвенцией, ну, о право, о защите прав человека, да. То есть о чем мы говорим, опять-таки, я говорю, мы что строим тоталитарное государство, Еще два это диктатура? Автобуса в привезли. Да, четыре. Друзья, все, спасибо вам большое.